Это ночной полет с Сашиным. Пристегнитесь, взлетаем. Существуют ли сегодня в России талантливые поэты? Поприветствуем Веронику Гущину. Я хотел бы с вами поделиться. Нашел в интернете. Читаю. Это мое новое стихотворение. Хмурую землю стужа сковала. Небо по солнцу затасковало. Утром темно и в полдень темно. А мне все равно. Мне все равно. А у меня есть любимый. Любимый. С усмешкой дерзкой, с улыбкой детской. На всем белом свете один, единый. Пройдет и не взглянет, и не оглянется. И мне улыбнуться не догадается. Стоит между нами не море большое, горькое горе, сердце чужое. Вовеки нам встретиться не суждено. Но мне все равно. Мне все равно.